Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас в студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми повертаємося до циклу наших програм, які присвячені здоров'ю жінки. Сьогодні ми будемо говорити про тазовий біль, а саме про кілька хвороб зі схожими симптомами. У нас у студії власне експерт, наша постійна експерт з, постій... з цієї теми Ольга Частова, акушер гінеколог кандидат медичних наук, головний лікар медичного центру Союз. Вітаю вас! Вітаю вас. Тема дуже обширна. Я думаю, це навіть не фахівцю зрозуміло, адже тазовий біль, причини можуть бути різні, джерело так цього болю може бути різні. Але напевне, те, чому їх ми їх об'єднали, тому що їх єднає дискомфорт. Ось цей відчуття дуже схожі, mm. і ми одразу просто жінка не може зрозуміти, що саме, треба йти до лікаря. так? А, моє перше питання, ось я для себе наскільки ви окремили, які хвороби стосуються цих тазових болей, mm. це ендометріоз, запалення маточних труб, яке так само ділиться на кілька різновидів, варикозне розширення судин малого тазу. І ось всі вони є мають свої особливості. Але, можливо, якісь причини, які до них приводять спільні. То познаем ты нас, будь ласка, с цим когортуются хвороб, какие мы характеризуем тазовым болем. Обязательно. Дело в том, что есть даже действительно такой диагноз, который называется синдром хронической тазовой боли. Бывают ситуации, когда мы не можем стопроцентно установить диагноз и сказать да, это Точно эндометриоз, или да, это точно воспалительный процесс, или это точно спаечный, или это точно процесс, связанный с сосудистыми моментами. Вот поэтому существует диагноз синдром хронической тазовой боли. К сожалению, не всегда возможно понять, откуда действительно он идет. И у нас не очень принято такой диагноз устанавливать, но за границей в Европе очень часто действительно на этом и останавливаются. Ну а причин действительно чаще всего мы можем все-таки определить, что является ведущим. И, как вы и сказали, эндометриоз на первом месте, дальше идут какие-то воспалительные заболевания органов малого таза, сосудистые патологии и спаечные процессы. Вот это вот, как правило, четыре ведущих причины. Коли жінка має звертатися до лікаря, це постійне наше запитання, ми постійно на ньому наголошуємо так, на відповіді на цьому питанні. Це маленький дискомфорт, чи це хронічна хвороба, чи це погода? Мокрі ноги, у нас весна. Так? Буває дійсно така ситуація. Смотрите, в первую очередь надо обратить внимание на болезненность менструации. Болезненные менструации – это ненормально. Давайте это запомним, выучим, расскажем своим дочерям. Почему-то в нашей стране упорно считается, что да, это так должно быть. Болезненные обильные менструации – это ненормально. Боль, возникшая внезапно, острая боль, которая не уходит однозначно сразу же к врачу. Боль, которая вас беспокоит постоянно, ноющая или возникает. Мекаючи время від времени, з обостреннями, обязательно теж одразу врачу, для того, щоб попытаться встановити причину и знайти лечение. Як завжди, так, те, що запущене, важче лікують за складніше і дорожче, що дуже актуально на даний момент. А, Ольга Олександрівна, ендометріоз перше захворювання, про яке я попрошу вас розказати. Ви знаєте, я коли читала, знайомилася з цією хворобою в інтернеті, на медфорумах я була вражена. Так? Ось навіть. такие крайние выражения, цієї хворобы, такой наследок як криваві слезы, так просто я была ошарашена, скажем мы так, да. Чи це правда, чи це дуже рідкісні так, ридкісне продовження цього захворювання, просто расскажіть, На самом деле это мифы, действительно так? правда, но это очень-очень-очень редкий малый процент женщин действительно подвергается этой ситуации. Заболевание очень интересное. И фактически оно является ведущим вот в этом вот синдроме хронической тазовой боли где-то около 80-85%. У нас фактически нет в стране женщины, у нас на постсоветском пространстве, у которой не было бы диагноза воспаления придатков. Но на самом деле диагноз такой достаточно странные и в половине этих случаев это абсолютно доказанный эндометриоз что это такое давайте разберемся с помощью макета потому что иначе ну вряд ли я смогу объяснить смотрите вот наша матка это ее внутренний слой нежно-розовый эндометрий. Вот отсюда и пошло это название эндометриоз. Разрастание этого слоя в силу определенных причин могут идти куда угодно. То есть заноситься с ретроградным током крови по трубам, попадать в брюшную полость, попадать на яичники, образовывая так называемые эндометриоидные кисты, которые часто возникают, бывают очень болезненными, и если достигают определенных размеров, то требуют даже оперативного вмешательства. Разноситься эти эндометриоидные кусочки эндометриоидные гетеротопии, так называемые, могут действительно, как вы сказали, в абсолютно в любые органы и системы, где есть какой-то э, кровоток, а он есть везде, находят участки в миндалинах. То есть. После гистологического удаления, например, миндалин, у человека, у которого часто были ангины, болевые в итоге нашли в гистологическом моменте вот эти вот эндометриоидные очаги и в головном мозге, и действительно где вот угодно. Так. Ну такие моменты с кровотечениями, кровавыми слезами, это, это, конечно, огромная редкость. Чаще всего это сопровождается наличием длительных обильных месячных, мажущих длительных выделений, болезненными месячными болезненной половой жизнью и болями действительно внизу живота, вот этими вот хроническими тазовыми болями. Но наши женщины, даже работая над диссертацией по эндометриозу, я вам скажу такую вещь, что найти группу женщин, которых очень сильно беспокоили боли, было достаточно сложно. Да, их беспокоят боли, но признать то, что это больно, наши женщины... Как-то женщины мы должны терпеть. У нас вот такая постановка. Поэтому они склонны действительно это терпеть, если это не беспокоит уже так, что дальше терпеть невозможно. Заболевание на самом деле поддается лечению, особенно если вы не имеете репродуктивных планов, это решается достаточно легко в большинстве случаев. Если вы хотите забеременеть, здесь будет немножко сложнее, но тем не менее это абсолютно не приговор, все лечится. Я хочу запустить это, дотерпитеся. Дотерпитеся, да, можно действительно дотерпитеся. И мы, к сожалению, если вы в репродуктивном возрасте, есть огромные шансы не получить беременность. Например, в случае того, если вы вырастили какие-то огромные эндометриоидные кисты в яичниках, их нужно будет удалять. Удаляя кисток, мы удаляем и часть яичника. Вместе с этим мы теряем с вами наш авариальный резерв. И как следствие наступление беременности становится более сложным процессом. Если очень сильно поражена матка, при нормальных яичниках и нормальном функционировании этой системы мы можем прийти к тому, что плодное яйцо просто не сможет имплантироваться в эту матку, но не То сможет там прижиться. Это тоже такой момент. Любые моменты, не связанные все-таки с беременностью, они поддаются лечению даже в большинстве очень запущенных случаев. Ну, единственные там моменты, когда вот эти вот эндометриоидные очаги разбросаны по брыжейке кишечника и так далее, это опасная вещь, хирурги туда не лезут, даже если это требует хирургического лечения. Лечится определенными препаратами гормональными, это обусловлено высоким уровнем эстрогена, мы стараемся его перекрыть, и тогда постепенно это Все затухає З менопаузою це заболівання, як правило, уходить. так, оходять. Да. Друге захворювання, про яке я пропоную поговорити, це запалення труб. Так і ось до цієї групи входить кілька захворювань. Перше, можливо, випрати, якщо наголосне, туди Конечно. поставлю гідросальпінгс або патологія. Ось труби стають непрохідними. Звідки все це береться? Ну і головне, як лікувати. Чаще всего любые воспалительные процессы это процессы инфекционные изначально. Если попадает какой-то агент, ну, допустим, можем взять тут тот же популярный хламидиоз, да, начинается восходящая инфекция, воспаление постепенно переходит на более верхние этажи процесс, и труба на каком-то этапе начинает слипаться и запаиваться. Дальше выделяется жидкость, она раздувается, но проходимой уже быть не может. Это требует в большинстве случаев, к сожалению, хирургического лечения. И на самом деле, даже при всей виртуозности хирургов, которые в состоянии сохранить, зашить, сделать эту трубу, сказать, что потом в этой трубе не будет той же внематочной беременности, мы не можем. То есть не всегда, если вам говорят, что действительно она очень сильно поражена, не всегда есть необходимость ее сохранять, потому что будут последствия таких пневматичной беременности. Если мы уже об этом говорим, это гидросальпингс, пиосальпингс, в зависимости от того, что мы там будем находить в этой трубе. Вот я, так, трошки выпарил мое запитание, но я хочу уточнить, это самое целье захворевания и детонарождения. Насколько складніше, насколько це небезпечнеше, так и как взагалі планувати действительно это заболевание, которое может приводить к непроходимости маточных труб и как следствие к невозможности наступления беременности. Но мы с вами живем в современном мире, и методы экстракорпорального плодотворения вот для этих ситуаций женщины с. С отсутствующими трубами, но с наличием яичника и хорошей матки, она отличный клиент. Она получает результат после программ экстракорпорального производства, практически в 100% случаев. То есть никогда не отчаивайтесь, даже если такое случилось. Но лучше до этого не доводить. Дешевле, по крайней мере. Добрый, дякую. И другой вид це сальпингит. Так, це другое інше запалення, так само маточных труб, чем вон різницы. И я ликовать? Это тоже воспалительный процесс, который не привел в данном случае к закупорке трубы на каком-то этапе. Она остается проходима, но воспалительный процесс идет. И в трубе есть такие вот удивительные ворсинки и фимбрии, которые движутся, вначале они движутся по направлению из трубы в брюшную полость, для того, чтобы дать возможность сперматозоидам пробежать туда ближе к яйцеклетке, а потом уже наоборот, когда они движутся для того, чтобы плодное яйцо прошло и закрепилось в матке. Эти ворсинки тоже могут поражаться. И труба становится атоничной, она не может ничего сделать. Да, она проходима, но бежать по ней ничего не может. Это действительно процесс такой крайне неприятный. Вот вроде бы они и проходимы, но беременности нет. И как следствие тоже, ну, тут есть очень много вариантов, как помочь наступить этой беременности. Но лечение в первую очередь, если это первый раз случился острый воспалительный процесс, пожалуйста, не запускайте. На самом деле инфекций, ну их много, но не так много значимых. І вони практично всі на сьогоднішній день піддаються річню. Дякую. І ось ви починали говорити щодо хірургічних втручань. Ми називаємо цей спосіб лікування кардинальним зазвичай. Так? Ось, якщо він стосується запалення труб, так Як жінці потім привести себе так, до більш-менш нормального стану самопочуття? Насколько цескладнее операции, как часто их рекомендуют лекари можно Оперативное лечение это уже крайний метод. И как часто рекомендуют, все зависит от конкретной ситуации. Нельзя сказать, что оно показано всегда. Нет, оно далеко не всегда показано. Если это острая ситуация, связанная с перитонитом, с, с воспалительным процессом, уже идущим полностью в полости малого, в брюшной полости, конечно, мы не обойдемся без оперативного лечения. Надо удалить очаг, нужна мощная антибиотикотерапия для того, чтобы не повторялись эти моменты. Но в то же время сейчас делается практически все лапароскопически. И у нас есть огромная армия, если мы не войдем там в колоссальную резистентность к антибиотикам, но есть огромная армия антибиотиков, которые мы можем использовать. Поэтому бояться действительно не стоит. Это, не, это все не так сложно. Зрозуміло, якщо знову ж таки, не довести так, свій організм до какой якоїсь Конечно. межі. Ольга Олександрівна, ще один вид хвороб, ми про нього говорили, це варикозне розширення судин малого тазу. Ви знаєте, ось я трошки здивувалася, так хоча я постійно готую теми, саме про жіноче здоров'я. Для мене варикоз, я думаю, для більшості глядачів це ноги. Ми да. всі чули, все це заїжджено, повторюване. А тут інша система, статева система. Так як це пов'язано, що це дуже здивувала мене ще одна цифра: що ось у жінок у віці від 45 до 50, 5-10 80 500 женок страдают от этой заболевания. Чуваться, это? чему выникает и какие наследки, какие дискомфорты всего. Во-первых, генетическая предрасположенность. Да, действительно, бывает ситуация, когда ноги абсолютно нормальные, в малом тазу есть сосудистое изменение. Бывает в большинстве случаев, когда одно соответствует другому. Почему возникает? Ну, большинство из нас, вот эти вот 80%, они так или иначе рожали. Плюс тяжелая какая-то физическая нагрузка, плюс предрасположенность генетическая. Но это момент, который можно контролировать в первую очередь. Это касается кардиологии, Потому что у нас как-то вот не принято следить за своим сердцем, особенно женщинам. Мужчины больше в входят в это. Ну, кстати, да, инфарктов больше у мужчин, но и выживает больше мужчин после инфарктов. Из 10 мужчин, перенесших инфаркт, выживает 9 в течение первого года. А вот из 10 женщин, перенесших инфаркт, 9 погибают. Поэтому это достаточно серьезно. И вот эти вот сосудистые патологии, которые существуют именно в малом тазу, эти варикозные расширения, они поддаются консервативному лечению. Не всегда требуют оперативного, требуют консультации, естественно, сосудистых хирургов, требуют консультации кардиолога и назначения какой-то постоянной терапии, слежения за уровнями показателями холестерина, либо протеидов, состоянием сосудистой стенки, но повышать ее эластичность можно, адекватным спортом, адекватной физической нагрузкой и так далее. А ось у кого лекувать? Вы сказали про кардиолога, есть еще флебологи. Есть флебологи, да, но на самом деле в первую очередь наверное сосудистый хирург и в связке с терапевтом, кардиологом. Вот это будет самый правильный путь. У нас сложно, нельзя заниматься какой-то одной очень узкой задачей. Тут нужно немножко более объемный подход. Дякую. Ось ми говорили про причини появи цих хвороб, так, деяких пояснили, назвали. Скажите, будь ласка, ось Можливо, такі захворювання вони ще потребують. Ми попереднє питання трошки зачепили яких консультацій, що супутніх у певних лікарів, так можливо, там інфекція ще кудись. Ось кардіолог ми про це пояснили. Да. До кого ще можете відправити ви так якщо Є воспалітельний процес і ми находимо какої лібовірическое заболівання? То... В данном случае там тот же сифилис, гонорею, бывают действительно очень часто эти моменты. Здесь нужно обращаться к дерматовенерологам, и дальше уже они будут лечить свои процессы. Это касается и других заболеваний, передающихся половым путем. Ну, в общем-то, нельзя назвать некоторые из них, такие как спидогепатит, это заболевания больше системные. Это не просто венерические заболевания. Следующий момент. Кому еще обращаться это как мы уже сказали хирурги сосудистые хирурги в том числе в первую очередь и хирурги потому что еще мы с вами упоминали уже спаечный процесс спаечный процесс к сожалению не лечит Спайкообразование, оно у каждого человека индивидуально. Конечно, если вы перенесли перитонит, если вы перенесли несколько операций по поводу удаления кисты, миоматозных узлов или еще каких-то моментов, у вас будут спайки. В большинстве случаев. Если вы перенесли экстренные там, кесарево сечения или еще что-то, у вас могут быть тоже спайки. Это в принципе нормальная реакция организма, но она у каждого очень индивидуальная. И что именно потянет эта спаечка, мы сказать не можем. Поэтому вот здесь вот в большинстве случаев идет хирургическое лечение с использованием каких-то специальных гелей, сеток, которые предотвращают это спайкообразование. Но в норме они могут быть, они могут не болеть, не давать болевого синдрома. А иногда они нужны для поддержания правильной анатомии. Ось так цікаво. да. Ольга Олександрівна. Якщо ми будемо говорити про ось ці тазові болі, тазові хвороби, так як ми назвали їх і вагітність. Якщо в момент вагітності певна хвороба діагностована, чекається потім за якийсь певний час, ось як тут це таке питання для певної групи mm -hmm. наших глядачів, коли все ж таки воно важливе. Здесь кстати о хорошем. вот єдине заболівання, при котором беременність дійсно может сработать в плюс, Это эндометриоз. Если беременность наступила, то наличие беременности, дальнейшего грудного вскармливания в течение там, года, это будет хорошим лечением. Потому что на данном этапе уровень прогестерона будет превалировать над уровнем эстрогена, и постепенно эти моменты будут подавляться. То есть, как правило, это, вот это единственное заболевание, при котором беременность как бы оздоровить может. Ну, в жизни она мало кого оздоровила. Если же что-то, ну как правило, воспалительные заболевания, которые были до, они с ними просто не наступит беременность. Но если какие-то моменты хирургические появляются во время беременности и невозможно консервативное лечение, ну тот же аппендицит, да, возможно, да, оперируют, да, бывает у беременных, то есть. В принципі, все рішує зрозуміло. Ну і все ж таки індивідуально. Можливо, у вас є якась порада для наших глядачок, для глядачів, які опікуються нашими глядачками. Так весна починається. Весна ми трошки вільніше себе почуваємо в усіх планах, напевно, так і це тягне певні обов'язки, наслідки. Не бойтесь, идите сразу, если что-то заболело. Проще решить проблему сразу, однозначно проще. Может быть, это даже минимальные боли, которые не требуют ну, разовый овуляторный синдром, например. Нечто, что не требует никакого лечения, никакого вмешательства, пережили все. А, ну, что касается раздеваться, не раздеваться, юпок, колготок и так далее, с умом. Пожалуйста, с умом, если вы собираетесь гулять по парку, то оденьтесь теплее. Это касается в меньшей степени тазовых каких-то болей, но цистит или какие-то там такие моменты вы можете действительно подхватить да. в таком случае. Дякую. Ми сьогодні з вами спробували охопити складну, обширну тему, так тазовий біль. Я вдячна, що ви погодилися про це поговорити. Сьогодні у нас була присутня така собі наочність. Я думаю, ходичу так легше, легше зрозуміти, що ж відбувається Я в організмі. Так а, у нас сьогодні у студії традиційно про жіноче здоров'я говорила та допомагала нам розібратися в складних питаннях. Ольга Олександрівна Частова, гінеколог кандидат медичних наук і головний лікар медичного центру Союзу. Я переконана після кожної нашої програми, знову переконують, що за так якими телеконсультаціями має послідувати реальний візит жінки, глядачки до лікаря, якщо вона щось відчуває, щось почула, в чомусь сумнівається, просто треба йти до лікаря і дбати про себе. І ще раз дякую і вам. Сподіваюсь, до нових зустрічей в ефірі. До нових зустрічей. Вічного всім здоров'я. Теплої весни.